Товарищи офицеры, милиционеры. Мы сегодня с губернатором здесь не для э, приятных действий. Мне надоело смотреть в бесстыжие глаза гаишников, которые берут деньги. Мне надоело это терпеть. Надоело делать косметические изменения. Мне досадно, что Николаевская область здесь первая. послезавтра, или скорее всего завтра, будет принят и подписан президентом закон о национальной полиции. Все милицейские подразделения в течение двух месяцев пройдут переаттестацию, или они будут служить в следующей новой полиции, или они будут работать в другом месте. ГАИ будет ликвидировано, как я и говорил. Вместо его займет новая патрульная служба. Кто в этой патрульной службе будет работать? Только те, кто готовы принять новые правила. Мне доложил начальник Николаевской милиции, что очередные несколько человек, увлеченные в поборах на дорогах, уволены. Но меня это не устраивает и не устраивает никого ни в Николаевской области, ни в стране. Я больше не хочу этого позора. Мы приняли решение я подписал соответствующий указ. Приказ. С сегодняшнего дня весь состав УГАИ выведен за штат и освобожден от должностей. Четверг. Товарищи офицеры. В четверг. Вы должны прибыть в управление э, милиции для определения порядка аттестации. Никто не будет обвинен огульно. Но каждый должен пройти это горнило. Каждый, кто хочет работать в другой новой полиции и сможет это доказать, будет работать. Я заявляю о начале конкурсного приема в новую патрульную службу Николаевской области, Николаева, с 27 июля. Здесь будет работать специальная группа, которая осуществит набор в новую патрульную полицию. Через две недели к вам прибудет киевская патрульная полиция который будет помогать здесь нести службу как пример для того, чтобы мы задали стандарты. До того времени все функциональные обязанности ГАИ будут поручены спецподразделению «Миротворец», который я с собой привез, и спецподразделению «Николаев», а также приданных сюда специальных, командированных сюда спецподразделения «Кобра». Я совсем не хочу, чтобы в момент, когда у нас шли жнева на полях, у нас шли жнева для работников в форме. Такого не будет. Новый патрульный полицейский будет получать высокую зарплату и пользоваться уважением общества. Но уважение это надо доказывать. Прошу всех офицеров и сотрудников сегодня обеспечить передачу дел. Явиться в управление, где работает кадровая наша комиссия. С четверга работать. Товарищ полковник, займитесь то, сказал. Пожалуйста. Одна...